Да, я учитель. Я вас буду учить, как есть правильно плов. Берем чистую муку. Отдельно. Берем чистую Это руку. чилок. Так. Взять Так. маленький кусок. Примерно столько хватит. Смотри внимательно. Вот так. Так. На Ага. руку. Что надо сказать? Вот так. Можно без хлеба. Ну-ка, так. Да, обязательно, давай. Тарелку. Вот вам, Юра, то. Нормально. Тарелка. Чтобы это... Да? Нормально. Ну как, удобно? Это твоя мечта, да? Да, покрепче сжимать. А теперь настоящий Юрака. По-нашему. Теперь ты.